Ну а перед началом этого видео я хотела бы порекомендовать канал этой девочки. Ее канал называется Нереально Борзай. У нее э, много видео достаточно. Я она пока что не очень. Ну, она как бы не монтирует, но у нее есть Sony Вегас. И вскоре она будет монтировать. И у нее 20 подписчиков. Она сидит в одноклассниках и у нее есть ее игровая группа, и, конечно же, ссылочку на ее канал я оставлю в описании. И еще подпишитесь на канал этой девочки, у нее 83 подписчика, она сидит в ВК, и у нее норма... ну, достаточно видео, и у нее есть Gravity Falls, Sky Wars, и другие видео, и на этот канал ссылочка тоже будет в описании. И последний канал это Бека. Она достаточно начинающий авоблогер. У нее есть видео про жизнь, как я поняла. И она снимала бы 2, 7 секунд. У нее есть челлендж. И подпишитесь на нее. И у нее есть как украсить флешки в Майнкрафте. У нее 24 подписчика, со мной 25. Ссылочка на ее канал будет в описании. И всем привет, с вами снова Катя. Сегодня снимаю видео. Ну, летсплей, да. И я бы хотела вам сказать, что я снова заболела, да. И я не хочу переставать вас радовать, потому что вас уже так много. Да. Эээ, давайте пожалуемся. Запрещенное описание, наверное, и название. Ну, давайте так. Uh, Пойдемте в отель. Я хочу посмотреть, что за отель. Если у меня такой голос вообще противный, я не виноват. То давайте переоденемся в мою повседневную одежду, а то я как плохохожу. Мне кажется, так наоборот хуже. Так лучше. Так хуже. Давайте новое вообще создадим. Потом, блин. А, uh, что, отель такой, что ли? А, давай. Вибзан. Угу. Родин. Мне кажется, мне бы лучше отель получился. Извиняюсь. А, давайте пойдем сделаем новую внешку. И, кстати, вчера аватария я не работала. А, я не помню когда. И, кстати, у меня сейчас 9 часов утра. Как я болею, и мне заснять видео. Ну да, я знаю. Так, я думаю, нам нужно что-нибудь подобрать. Хм, я даже не знаю, может... Не, это как-то тупо. Давайте оденем какой-нибудь вот такой корсет. Блин, почему, когда я снимаю, надо мне писать или еще что-то делать? Стоп, а вот это прикольно подойдет? Не. Ну, достаточно красиво, но не. Блин. Так давайте вот это оденем, это только как-то некрасиво смотрится. Давайте так, что оденем это. О, кстати, сейчас прикольно, прикольно. Давайте вот так. Угу. Так давайте низ, низ мы оденем какой? Какой мы оденем низ? Давайте оденем вот такие сафари. Слушай, прикольно. И вот такой юбочку мне. Что ты? Давайте миллилитры оденем, да прикольно смотрится. У нас я сниму 5 минут. <coughs> могу позимать 6 минут. <coughs> давайте я сниму 6 минут. Да. <coughs> Блин, не могу кашлю и все. Вот, давайте вот эти совочки оденем. Как вам клево? Напишите в комментариях, клево это или нет. Или можно даже наверх ходить вот эту. Блин, это уже некрасиво. Вот, так лучше, мне кажется. Так, давайте оденем венок. Или ушки. Давайте ушки оденем. Давайте оденем спочку. Давайте оденем варежки на меху. Давайте оденем нож медсестры. Да, все, поехали. Ну, так как не очень, так что давайте ушки. А и сережки. Ну, у меня это повседневка будет. Так, ну я в ней похожу немножко, день, наверное, что она мне не очень нравится. Мне кажется, серьги такие огромные. Блин, Давайте их снимем, что ли, чтобы было получше хотя бы. Мне кажется, ваш, вернее, вам вообще меня не слышно, потому что я говорю вот так. Извиняюсь сейчас. раз. Вот, вот как они так хорошо одеваются, вот. У них прям вообще все подходит. Но у меня под мою притчу ничего не подойдет. Никогда. Я, кстати, одна. Да. Можете посмотреть. Я гражданин, у меня снимают, Я была кем? Я была это. Я была стражем, вроде да. Вот историю, посмотрите, мою меня отнимает постоянно. Но я, блин, не виновата. Вот у меня при... добавляли репутацию. Ну все Наверное, вот если я дойду вот... Да... грубя Губяна? Вот. Мне будет э, давать репутацию. <laughs> да, ватария такая. Так, давайте тоже танцевать. Блин, что я не танцую? Давайте. Танцуем. Танцуем. Ходим. Что это за девка? Господи, вот у меня есть подружка, вы, наверное, ее знаете, Люда, вот. Она когда создавала аватара, у нее практически всегда Зая называем. Ну, Выник. это так типично, я не знаю, вот кто-то еще с этим ходит ником, я в шоке, если честно. Может, они не знают, что можно менять ник за 50 золота. Можно и бесплатно менять. Ну, сейчас э -э -э, скажу. Вот, стражем. Вот я хочу до стражи дойти. Я, мог... я за два дня доходила до... Я забыла до кого? Ну вот, я доходила. Давайте пойдем в кафешку. Быстренько сходим туда. Давай, иди, бегу. Что такая долгая. Все, она пришла наконец-то. Так, давайте.. Э -э О, тут цветочки добавили или они были? Да нет, их не было. Я помню, что их не было. Окей, okay, давайте скажем торт. чтобы успокоилась. Хочу тортик. Ну, я думаю, что вам это очень маленькое видео без смысла понравилось. Но если все-таки оно вам понравилось, то поставьте лайк и подпишитесь на мой канал. Я думаю, что мне станет намного легче. И всем пока.